Привет, друзья, я уверен, соскучились, да? Ну, я за вами так точно соскучился. Начну с Барановки, сразу с места в кар'єр, а потом мы перейдем к одной серьезной теме. І творча спілка «Розмай» разом із учнями і викладачами Баранівської школи мистецтв вирішили організувати такий арт-флешмоб. Это местный барановский художник, который решил организовать патриотический флешмоб. Решил и организовали. Якимось певним чином підняти патріотичний дух і разом з тим вшанувати це свято. Нарисовали, крикнули лозунг. Слава Україні! Героям слава! А вот этот же художник на въезде в Барановку, у них там стоит такой, я называю киоск, розовый киоск, назовем его, наверное, это бывшее отделение ГАИ. Я не знаю, не разбирался, потому как неинтересно. В общем, стоит будка, и на ней решили нарисовать лик Иисуса Христа, как его представляют. А, вы уже поняли, да, о чем я хочу рассказать? Ну, и он рассказал, почему они решили нарисовать. Потому что давно идея эта блуждала, а вот теперь осуществили. Ідея створити щось на зразок мурала виникла ще рік назад, але весь час то часу не хватало там матеріалів. А тут... Вот пришли другие патриоты и сказали, нет русскому миру в Барановке. А нет русскому миру, значит, надо зарисовать лик Иисуса Христа. Вы спросите, в чем связь? Но они не объяснили. Я так понимаю, что эта розовая будка, это, наверное, их главное место какое-то, достопримечательность, потому что зарисовав, они провели тоже свой флешмоб, забрались на крышу и... Слава Украине! Героям слава! Слава нации! Зачем они это сделали? Зачем они осуществили этот необъяснимый акт патриотического вандализма? Хочу побажати всім лягати спокійно, вставати спокійно, їсти свій хліб, шанувати. І тоді будуть шанувати вас. Это классно, и спасибо за пожелание, я свой хлеб ем спокойно, и все остальные, я надеюсь, тоже, не озираясь по сторонам. Просто для чего вы это сделали, ребята? Второй вообще почувствовал себя в поле чудес и передавал приветы. Хочу передати привіт своїм побратимам, які сьогодні... Один из этих патриотистов, кстати, это классное определение, это не патриоты, это патриотисты. Короче, один из этих патриотистов-вандалистов, он попытался объяснить, он сказал, что это символизирует Украину. На в'їзді, продовжуючи українську державність, встановлено два стяги, які символізують державу Україну в цілому. Ну и последний прихлопнул крышку, что устанавливая эти флаги, мы хотим сказать, что в Барановском районе есть украинское государство. Ставлячи ці прапори, ми хочемо сказати, на теренах Баранівського району є українська держава. Зачем они это делают, я не знаю, но я точно знаю, что на территории Барановки других дел для патриотистов просто нету. Вот заседает руководство Барановки. Знаєте, ви чули, читали, мабуть, що ми вручили лист польському сенатору Бердичеві і просимо, щоб нам подарували пожежний автомобіль, щоб дійсно ми могли людям показати, що є наслідки цієї дружби, партнерства. У польского сенатора выпрашивают пожарный автомобиль в Барановку. И для того, чтобы показать, что на самом деле, смотрите, дружба какая у нас сильная. На самом деле, я думаю, еще пару флагов повесить, и пожаров никаких не будет. Ну, а теперь переходим к главному действу. В общем, Кремль проплатил мне Кременчуг. Сайт города Кременчуг. В Кремле раскритиковали кременчугский парад вышиванок. Прямо в самисонькому Кремле. Прокремлевский журналист Анатолий Шарий выложил на своем канале в YouTube 12-минутный видеоролик, который посвятил параду вышиванок, который готовится провести в украинских городах 24 августа. Начал Шарий свой обзор с Кременчуга. При этом он насмехается над кременчужанами и смеется над их патриотизмом. То есть вот люди в вышиванках, значит, они патриоты. А я думаю, они патриотисты все-таки. Савченко говорит, кто такой Савченко? А кто такая, наверное? Савченко говорит, почему Савченко? Что оживление кремлевских пиарщиков перед Днем Независимости имеет одну цель. Вернуть в Украину идеи русского мира, которые провалились здесь еще в 2014 году после революции достоинства. Шарий с радостью выполняет кремлевский заказ, поливая грязью украинцев и кременчужан. А украинцы отдельно у них от кременчужан. Но не будем придираться. Вместе с тем есть и те, которые радуются, что появился ролик Шария. Ну а пока ролик Шария продолжают обсуждать в
Кременчуге продолжается подготовка к параду вышиванок, который начнется тра-та-та тогда-то. Ну, для того, чтобы понять, насколько мне близки идеи русского мира, достаточно посмотреть мой канал. И там постоянно про русский мир, да, про русский мир. Но на самом деле кременчугские журналисты попали в точку. 10 из 10, 3 стрелы легли прямо рядом. В общем, кремлевский пропагандист разоблачен, и заказ Кремля по Кременчугу имел место быть. Я теперь покажу, как это было. Приветствую, Анатольевич. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Анатольевич, то есть такое дело. В общем, мы серьезно обеспокоены ситуацией в Кременчуге. Там намечается парад вышиванок и еще и велопробег в вышиванках. Поэтому надо как-то эту ситуацию разрешить. Ситуация действительно угрожает. Кременчуг после парада вышиванок может сразу вступить в Евросоюз. А этого допустить мы не можем. Я понял, Владимир Владимирович. Конечно, конечно. Все сделаю. Ну, хорошо, хорошо. Оплата будет в этот раз не в золоте, а якутскими алмазами пойдет? От вас чем угодно, Владимир Владимирович. Конечно, конечно, все сделаю. Кременчуг утоплю. На самом деле это все так и происходило, как описали кременчугские журналисты, мастера пера. И после этого... Нет, ну, Кременчуг это такая серьезная тема. Маловато. Теперь я стал богатый. Я понимаю, обиделись кременчугские журналисты, и своим материалом вот этим они как бы вскричали ко мне: Анатолий, обрати на нас внимание еще раз, пожалуйста. Хорошо, обращаю. Я один раз бывал в Кременчуге, да, один раз я там был, и меня что там поразило, во-первых, обустройство улиц. Вот знаешь, по улицам ходишь, как будто бы ты находишься в каком-то фильме, такое, про старые времена, но в хорошем смысле слова. Во-вторых, в самом крутом ресторане, если ты оставлял на чай 10 гривен, за тобой бежали еще 2 квартала и благодарили, но уверен, революция достоинства все изменила, и сейчас там все цветет и пахнет. Еще меня поразили троллейбусы из детства. Я с детства со своего таких троллейбусов больше не видел, но, как я понимаю, вот это вот не изменилось. Запись 3-месячной давности. Офигенные троллейбусы, но что там те троллейбусы? Главное, что люди в вышиванках, правда? И главное, что у кремлевских пропагандистов, у пиарщиков Кремля, у пиарщиков русского мира не получилось завалить таки парад вышиванок, потому что парад вышиванок привносит в жизнь кременчужан много чего очень хорошего. К слову, я не пойму, за что они на меня обиделись, потому что в том ролике я был как раз таки в вышиванке. Упс! Ну как, теперь я больше патриот, да? Помните вышиваночку? Думали, я ее порвал? Да никогда в жизни я не порву, потому что это душа у каждого украинца. Итак, посмотрим, что же у вас там получилось, ребята. Да есть же, получилось! Перед тим, як розпочати сам парад, відбувся традиційний конкурс «Вишиваний Кременчуг», де можна було побачити не лише звичайні вишиванки, а й навіть боді-арт у вигляді вишиванок. Ну вот, получилось все. Кремлевских пропагандистов план провалився. Це українська символіка, яку потрібно показувати. Я вважаю, що на свята це дійсно потрібно робити. Ну а сейчас как? Я уже достаточный патриот. Я настоящий уже патриот Украины, а, ребята? Під час проходження вулицею кременчужани співали народні пісні та виголошували всім такі близькі гасла. Слава Україні! Ну а сейчас я уже с щупом. Кто посмеет назвать меня не патриотом, тот сепар настоящий. И я уверен, что больше всего доволен вот тому, что за патриотизм принимают вот это хождение в вышиванках, руководство города, вот мэр города, вот он как раз. Дійсно, місто патріотів, місто, яке об'єднує, і вишиванка – це той символ, який об'єднав сьогодні Кременчуг. Нас всех объединяет вышитая рубашка. Смотрите, я такой, как вы. Конкурс «Вишиваний Кременчуг» стартував у місті 1 серпня. Продовж минулого тижня члени журі вивчали роботи за фотографіями. А сьогодні вишиту красу оцінювали вже на власні очі. Пока отсталые народы и нации разрабатывают какие-то компьютерные программы, какие-то приложения и летают опять-таки в тот же самый космос, мы изучаем вышиванку, вышитую рубашку.
вишитий рушник, вишита сорочка є не просто елементами одягу та домашнього декору, а є тим, що символізує українську націю. Ну вот, заместитель мэра четко сказала, не убавить, не прибавить. Вышитая рубашка символизирует украинскую нацию. Я одного не могу понять. Мои предки, киевляне-дворяне, вышиванок не носили. А они относятся к украинской нации или нет? Им еще дворянство жаловал как раз-таки царь-батюшка. Это уж совсем никак, а? Их бы сейчас, наверное, сгноили бы в тюрьме, как кого? Врагов народа, да? Про сорочку для синочка як оберіг від хвороб. Про те, як минулорічний парад вишиванок з'єднав два люблячих серця. 21 век. Вышиванка оберегает сыночка от болезней. Ну, теперь спойте. А новости-то какие интересные. А что это за вышиванка на вас? Какая она? А это ваша вышиванка? А кто ее вышивал? Какой интересный крестик-то. Вишиванка моєї мами. Вона вишивала самостійно? Ні, вишивала її тітка. Ну а вот это то, чего я долго ждал. Шаровары. А я говорил, что помимо вышиванок, хорошо бы уже и шаровары подключать. Потому что шароварная нация, к примеру, ну это звучит. Я дуже гордий за нашу країну, особливо за наше місто, бо в нас дуже патріотичне місто і дуже багато людей патріотично налаштованих. Есть чем гордиться, смотрите, сколько людей в вышитых рубашках. Це дві половинки, ми сьогодні зробили прапор. Делом заняты. Это уже мэр Кременчуга. Настоящий патриот. У мене синя зверху, а в дружини жовта, то знизу трошки. Но самое в этом всем прекрасное то, что людям нравится. Людям нравится, людям нравится. Я відчуваю останні декілька років просто гордість за свою країну. Патріотичний прогноз погоди. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Якими температурними коливаннями відзначиться День Незалежності України? Не думайте, что в Кременчуге только и ходят в вышиванках. Там еще и кинопоказы проходят. Близько 20 команд кіноаматорів завітали до Кременчука із різних куточків України. Какая была крутая новаторская находка. Там еще и борщ варят. И не просто варят, а патриотично варят. Приготування борщу в українській печі за допомогою рогача, виготовлення ляльки-мотанки, вікторини на тему українських прислів'їв та український танок. До цього та інших не менш цікавих конкурсів мали змогу долучитися кременчужани прямісінько на центральній вулиці міста. Я все жду, когда же эти пиздцы начнут уже на валах ездить. Ну а зачем нам эти машины, эти автомобили? Если у нас предки, а они-то знали, что они делали, ездили на валах, так хули? Свинячі реберця і обов'язково домашні томати. Ну а теперь пора бы уже и отрабатывать кремлевская баблишка. Вот это вот дороги Кременчуга. Посмотрите, как классно. Так, а смотрите, мэр оставлял там след руки, а вот здесь, скорее всего, это его след ноги, наверное, в асфальте. Ой, какое хорошее дорожное полотно. Патриотическое. Ведь правда? Ну, хотя это не важно ведь. Это не важно, ведь если у тебя есть вышиванка. Можно, кстати, эти все ямы застелить вышиванками. Оно получится два в одном. Вроде бы, как, знаете, что такое символичное. Мы вышиванками выкладываем путь в светлое будущее, к примеру. Или же вышиванки борются с наследием прошлого. Потому что это, конечно, наследие прошлого. Это Янукович эти ямы сделал. Да точно! Это не дорога, это просто сплошные ямы. Ездить невозможно. Вот я заезжаю через каждые 2 недели с ходовкой, проблема. Диски все погнуты, если вы видите. Ну, здесь машина не поедет, здесь просто-напросто ужас. Сколько тебе заплатили, кремлевский пропагандист? Ты на Киселев ТВ расскажи про то, что здесь ездить невозможно. Здесь не ездишь, здесь летаешь на крыльях патриотизма. Отвечаю, если там выстроиться на дороге и спеть гимн только с душой и в вышиванке, потому что без вышиванки пение гимна не засчитывается. Засчитывается, но 0,5 к 1, где-то так. То она сама разровняется. Ну точно. І хоча ця чепурна малеча гімн України поки що тільки слухає, діти все ж добре знають, який він державний стяг. И это очень классно. Детишек вот с таких вот уже приучать к патриотизму. А у настоящих патриотистов патриотизм проявляется в вышиванке и во флаге. А яка вона Україна? Красива. Гарна. Гарно. И сбоку подсказывают красивое, гарное. Ну, то есть гарное и красивое это одно и то же, в принципе. Но детям объясняют, что Украина классная. Щоб діти навчилися любити свою батьківщину, треба їм розказувати про неї.
Треба, щоб діти вчили пісні. Чтобы дети любили родину, надо им о ней рассказывать. Дети не могут просто посмотреть вокруг и полюбить то, что они видят. Нет, им надо рассказывать, какая она классная, и тогда они, слушая тебя, поверят в то, что она классная, и скажут, да, это классно. На самом деле, идеальный подход. Запомните эту женщину, руководительницу вот этого вот детского сада. Жити волошок, наш прапор ясний, небо і сонце, як день весняний. О, я такие же рассказывал, только про Ленина. И песенки мы такие пели, но про октябрь. А теперь смотрите. Плювати. А будівельників тут як не було з середини липня, так і немає за тиждень до урочистого свята 1 вересня. Это за неделю до 1 сентября в этом детском учреждении ремонта еще нет. Но дети, в общем-то, если им не показывать это, а с завязанными глазами, если их туда завести и рассказать, что вокруг все красиво, я думаю, они вполне поверят, правильно? А эту женщину я уже видел где-то. Ні, будівельники ще не прийшли, але хочеться надіяти на те, що перед 1 вересня вони нарешті розпочнуть ремонтувати нашу покрівлю. Да ладно, просто детям расскажи, что вот эта вот крыша самая красивая и все. Щоб діти навчилися любити свою батьківщину, треба їм розказувати про неї. Вернемся к патриотическому забегу. Обратим внимание на этот прекрасный асфальт. Я же говорю, мэр Кременчуга доволен, что вокруг патриоты. Цивилизованный, вильный. Да-да-да, путь в Европу. По колдобинам. 25-летие незалежности. Вот это патриотисты, руководство города как раз таки выступают перед народом. Сьогоднішній парад – це наш з вами рух уперед. Уперед до справжньої незалежності, до європейського вибору. Парад является движением вперед, движением к европейскому выбору. А что это у нас на заднем плане? Ой, а вы не могли, это что у них, это горсовет или дом культуры? Они выступают на фоне облупленного дома культуры, рассказывая о том, что парад это движение вперед. Я хуйню сниму. Не ремонтируй здание, не надо, просто расскажи, что парад это движение в Европу, и тебе поаплодируют, и еще гимн вместе споете. На обладнання для реанімації грошей доведеться ще пошукати. Но если в реанимации покрасить стены в желто-голубой цвет, то уже и пойдет. И оборудование, в принципе, не надо. Я много читал с детства, и не патриотическую литературу в том числе. И читал там про дикарей, которые приезжали, вот знаете, завоеватели. Завоеватели приезжали и меняли на золото там всевозможные осколки зеркал, там какого-то стеклышки, бусы опять-таки стеклянные. И дикари с удовольствием отдавали это золото, а потом бегали с этими бусами. А серьезные люди, которые приезжали и золотишко, попробовав на зуб, укладывали штабелями, смотрели на них как на полных придурков. К чему это я? Да просто вспомнилось, тю. Слава Украине!